обратная сторона медали. Для перетела. Суши. Надо было вылезать, вот так сделать. А я вот редактирую потом. Что ты не этот? Не актер? Пошли бухать. Нет, лагман удобнее дома готовить. Силач. Это наш фен сегодня. Ручной. Да. Ну, что-нибудь выберем. Положили. Что там получается? Капелька, да? Уже это, чуть-чуть это. Такой слоновый оттенок. Давай еще капельку, пока вот этого. Я капать буду. Оп. Еще капельку. Ну, не закрывай. Первый слой. Ну, в принципе, подобрали почти хорошо. Это он еще мокрый. Короче, вот это, где вот здесь переход шпаклевки, жирно не ложи. Жирно? Не ложи жирно пока. Ну, то есть такими тонкими слоями накидаем.
Это, Антон, Да, вообще. одеть надо. Ну вот. Локальный ремонт стены. Что эту, что машину локалить, что стену локалить. Все идеально, ровно.